опять в рейсе. Побыл дома наконец-то, блин, за этот месяц сколько. Можно сказать, почти неделю пробыл дома без малого. Все было хорошо, ровно до одного момента. Уже и в рейс начал собираться. Но прошел снег. Он у нас тут все завалило снегом, получается. И сейчас я катаюсь по этим дорогам. Как бы видно, что их чистили, ну, блин. Как бы тут уж так сложилось, действительно, тут мало что могут дорожники изменить, как бы, поэтому я в данном случае ничего в их адрес не говорю, как бы видно, что они старались. И зимой, ночью еще шел снег как раз. Сейчас вот теперь небольшая, он накатывался, блин. Как бы, в общем, как обычная работа, и для меня, для людей, которые на севере работают, этим не удивишь снегом. Ну, блин, как бы самый паршивый период, когда вот этот мокрый снег, ты буксанул чуть-чуть и сразу отлышка это образовывается. Ну ничего, такова наша работа. Уже в рейсе опять. Навстречу приключениям. О, за нас тут целая колонна собралась. Оказывается, впереди хомяки идут, КамАЗы с зерном. Это такое прозвище у зерновозов. О, началось. Вот тут вот. Очень-очень весело началось. Вот почему я и предпочитаю американские грузовики европейским. Потому что они в любую погоду едут. Как бы никогда не понимал вот этот выбор крупных компаний, то что вот евро, блин. Наверное, потому что как бы ну, им там тоже свои условия диктуют, и просто нету американской техники на нашем рынке. Но опять же евро, блин, с одной осью сзади ведущие, как бы, видимо, все в экономию в какую-то упирается, а потом техника стоит, просто не может проехать. Потому что у нас не Европа, где-то уже все почистили и машины пошли. У них же там закрывают, не помню, там на сколько, на 30 минут или на 45 минут дорогу. Все чистят и потом все едут без проблем. Ну, у нас тут такого нету. Поэтому у нас оправдано эксплуатировать технику с двумя ведущими мостами, а не с одним, как в Европе. То есть у нас совершенно разные условия эксплуатации. Стою сейчас в Новопетровском. Многие знают, что тут переезд проблемный. Он всегда, вот сколько я тут работал, если под Москвой приходилось ездить, он всегда был какой-то кривой. Даже если ямок не было, он все равно просто кривой был, его невозможно было быстро проехать. И обычно собирается пробка. А вечером, днем, утром, вот в 3 раза в день, получается, еще когда в обед. Минут 10, 15, минут 5, 10, 5, 4, 5. 10, 5 утра. Завтрак, ужин, ну то есть, как это, на работу, с работы, когда люди едут. Тут вообще затык, потому что электрички начинают ехать, переезд дольше времени закрыт. И так как он весь кривой, то машины очень медленно его переезжают. Особенно вот грузовики, да и легковые тоже, потому что там быстро проехал, можно просто оставить подвеску на легковой машине. Даже при том, что там не будет ям. Кого там подцепит хоть кто-нибудь, блин, есть и в данный момент там сломался Фред, говорят. Его цепляют. Его сейчас цепляют, чтобы убрать. И тут же нашлись эти, блин. На Вольве 2 мужика проезжали, блин, умники. Тоже вот эти Фреды вечно ломаются. А, как же он там сказал? Говорит, вечно они ломаются. Я так понимаю, как будто здесь каждый день ломаются. Я уж не знаю, в Новопетровском. Он, наверное, каждый день не ездит, и каждый день тут на переезде ломается Фред. Главное, чтобы его Вольво не сломалось. А то как мороз ударит, вечно они там обсираются на севере. О, уже и некоторые новости. Говорят, кардан обрезала. Ух ты. Какая-то новая электричка, красивая. Ну, как спереди и сзади по-новому смотрится, а вагоны самые обычные. Вот он, этот переезд паршивый.
Вроде ямки заделали, блин, один фиг. Машины скачут. Один раз видел этот УАЗик ППСников, наверное, километров 20 в час проехал. Обычный вот козлик. Так у него в буквальном смысле получается, после первого переезда он оторвался всеми колесами, как на трамплине. Вон он, американец, наверное, стоит справа, который сломался. Не повезло мужику. What's a cowboy supposed to do when a cowboy ain't supposed to cry? There's gotta be a beer somewhere that needs a tear when you just can't keep it all inside. Everywhere I go just ain't my kind of vibe. Folks are having fun, man, it must be nice. Guess I'm the only one with a broken heart. Ain't found another sad soul so far. Everybody must be doing fine. 'Cause I'm in a rush, stuck in party time. All I wanna do is turn my radio on. ДТП какое-то. Ох, нифига себе. На перекосе машина, вон, кривая дорога получается. Вот это кто-то улетел, блин. Капец вообще. Охренеть. Короче, кто-то на легковой машине на перекосе. Обалдеть. Пострадавший есть. На перекосе на легковой машине не поймал машину и влупился под грузовик. Жесть вообще. Аж мороз по коже. Жопа. Похоже, скорую вызвали, ждут. Скорее всего, потому что человек какой-то лежит. Ни знака было, не было ничего о том, что выброс асфальта и там перекос. А перекос этот здесь уже сколько? 3 или 4 года. В общем, как дорогу эту реконструкцию сделали ребята из Беларда. Тут какой-то наш отряд приезжал, дорожников, которые дорогу делали. Белгородцы. Вот с тех пор здесь вот кривая дорога. Да уж. Которая теперь отнимает имущество и жизни, и надо, и калечит людей. Это Петрозаводск. Окрестности, можно сказать, практически. Тут снег прошел и метель. Температура небольшая, -7. Но метель вот очень сильно путает, получается, планы, особенно легковых машин, потому что сзади нифига не видно. Сейчас вот, смотрите, все нормально, блин. Но как только я начинаю разъезжаться с машинами, там целая пурга сзади начинается. Ну, в районе осей прицепа. Им ничего не видно. Для этого мы включаем поворотники и помогаем им. Ну, это водители, нормальные водители грузовиков так делают. Если нельзя обгонять и впереди машина, включаешь левый поворотник. Если можно, включаешь правый. То есть мы видим, что впереди у нас-то нету никакой ни метели, ни пурги, ничего впереди. И вот так вот помогаем обгонять легковым машинам, потому что условия, конечно, сейчас не самые лучшие для легковых машин. В грузовике хотя бы сидишь повыше, на легковой машине еще и посадка низкая получается. И ничего, разумеется, не видно будет. Но в остальном, что тут сказать? Очень красиво. Метель, слабенький мороз, вьюга, красота. Прямо сказка такая, зимняя сказка, вот новогодние мотивы вот вспоминаются, смотря на такое. Хотя Новый год, конечно, уже прошел, но вот такие ассоциации у меня приятные. Красота. Еду я, еду, и вот чего увидел.
Каскадия. Новейший современный трак, можно сказать. Дорого-богато. Тверские номера. Не знаю. Я, может быть, ошибаюсь, но мне кажется, наша страна еще не дошла до этих современных автомобилей. Не доросла ни с нашим сервисом, ни с нашей диагностикой, ни с нашим топливом, ни с нашими дорогами. Увы. Ну, по крайней мере, мое мнение, можете ошибаюсь. Слишком дорого и непредсказуемо такую технику покупать. И ты ничем не защищен и можешь в любой момент все это разом потерять. Из-за того, что где-нибудь какой-нибудь знак не поставят, блин, и ничего ты не докажешь. Ехал. Все было нормально до одного момента. Пока у меня не стал уходить куда-то воздух со второго контура. Что происходит? Давайте посмотрим. Нажимаем раз. И тишина. Нажимаем 2. И нифига. Где-то уходит воздух. Стою я сейчас на дороге. Дотянул до кармана. Так, глянул первичный осмотр. У меня энергоаккумулятор, похоже, навернулся. Сейчас полезу, сведу тормоз один и поеду. Не знаю пока куда. Либо до магазина, либо до сервиса. Скорее всего, до магазина и поменяю его там. А пока, чтобы не стоять на месте, чтобы не вызывать эвакуатор, просто возьму болт стяжной, который там же на энергоаккумуляторе. Сведу тормозной механизм и заглушу трубку подачи. И поеду в сервис. То есть у меня штатных получается, вот бывает 2, бывает 4, но на Европе, на спецтранспорте, там, которые, ну, очень какие-то крутые грузы возят, скажем, там, топливо или еще чего-то, у них бывает 6, еще спереди аккумуляторы на передних колесах стоят, когда 3 оси. У американцев распространение получило 2 или 4, то есть либо на задней оси, на средней оси 2 энергоаккумулятора, либо на 2 осях, средняя и задняя, 4 энергоаккумулятора. У меня вот стоит 4, поэтому вот, как бы у меня из 4 будет работать 3 на данный момент. Но в любом случае, даже если энергоаккумулятора не будет в магазине сейчас, первого попавшегося, то я спокойно доеду до дома и дома поменяю этот энергоаккумулятор, это никаких проблем не составит. Ну что, стою на оживленной трассе, подрасцепился вот этот наш энергоаккумулятор Шефлит. И знаете, что самое херовое? Что на вид он не старый нифига. Он уже когда-то менялся мною. И буду я его менять еще раз. Единственное, это потеря времени. Но, слава богу, в этот раз меня как бы гнать-то гнали, но они такие нереальные сроки поставили, что я им сразу сказал, что я не смогу приехать. Это даже если просто в идеальных условиях, без остановок и не спать, то я все равно не успеваю. Ну, видимо, там заказчик что-то проморгал, похлопал своими глазками. А потом сказали, им срочно нужно сырье для производства. И забыли организовать межпространственную дыру, чтобы я через нее проехал. Ну что, кстати, было бы им удобнее, и мне удобнее. Я сразу раз и дома, получается, и топливо сэкономил. Ну, ладно. Не сделали дырку во времени. Будем ехать по старинке. Как некоторые говорят, вот скоро появится машина с автопилотом. И водителя, как это, профессия водителя уйдет в небытие. Ага.
Ой, нет, не бытие, когда он просто элементарные моменты вот ломаются, все, и машина встает. И я вот просто не представляю, как робот, что он там будет делать. Он что, блин, как трансформер такой раз и свою лапу там почешет, починит, там забинтует, разберется. Такого не будет. Так что как-то это из разряда того, что раньше в 60-х все представляли там или в 70-х, что машины будут летающие, и мы будем летать в начале 2020-х годов. Но возле ныне там, так же и здесь, мне кажется. Точнее, я так думаю, что нифига не изменится, никакие автопилоты не будут, потому что просто у нас не те условия, чтобы все это работало. По крайней мере, в нашей стране точно. Может быть, в Америке там и как бы условия вполне допускают, что более мягкие, то есть там и сервис развит, и все. Но у нас ты сам себе предоставлен, и этот робот, что он там, куда он там пойдет? В организацию за бутылку водки договаривать, чтобы ему там энергач поменяли? Да в жизни он никогда этого не сделает. Он на это не способен, у него в голове не уложится это. Так что будем жить, не дергайтесь и не переживайте. Наша профессия как была, так и останется, ничего не изменится. Машина на крас похожа. О, да это Сису. Обалдеть. Капотный Сису. Настоящий антиквариат. Вот это да, чего только не встретишь на наших дорогах. Минут 40 может быть, но взять передо мной, наверное, просто перед этим. Там надолго у вас, они дали покатить. Ситуация такая. Впереди это сейчас Тула. Машин вереница огромнейшая. И впереди случилось ДТП какое-то, где отель Груамант или, ну, как ребята говорят, на оленях. ДТП и движения вообще нету, потому что там с летальным исходом скорая проехала. Ну, со слов водителей. Как бы, просто почему со слов водителей? Потому что они иногда преувеличивают, преуменьшают, ну, как правило, преувеличивают. Рацию выключил, потому что невозможно. Все едут, рацию выключают, и когда вот это утыкаются, включают, и каждый, абсолютно каждый вот спрашивает: ребята, что случилось? У меня рация была выключена, блин. Так нечего трепаться по телефону, включи рацию и слушай, или параллельно ее слушай, блин. На работе надо работать, а не трепаться с кем-то там. Так что, чтобы сэкономить топливо, я просто сейчас, к сожалению, другого места нету, встал на обочине, буду отдыхать. Постою минут 40, чтобы вот это все рассосалось, потому что дергаться на передаче очень большой расход, а груз у меня все равно уже выгрузка в понедельник только перенесли. А сегодня пятница. Будем отстаиваться, экономить топливо. Скользко, начал разворачиваться, не выехал. Решетки стал подкладывать. И тоже попыталась машину проскочить. Набуксовал до усрачки. Все ему надо, вот той улицы не мог проехать.